очень, очень актуальная ситуация. День за позднее время. Если у вас уже 22:45, но здесь небольшая ситуация наладила. Ребята, это Варя и леди Варвара. Да. И, ребята, если честно, она пишет, что она удалила аккаунт. Вот. Вот. Если что, это вопрос. Я уверен, скоро мы решим с ней. Потому что я обещал ей помочь. Если аккаунт что-то случится с аккаунтом. Поэтому я помогаю. Ребята, если что, я знаю, то, что некоторые подписчики это и Леди Варя подписчики, кто не верит. Вот. В канале. Всем привет. Это я, Леди Варвара. У меня снова новый канал. Подпишитесь на меня, пожалуйста, я очень прошу. Ребята, если у нас получится установить аккаунт, все равно подпишитесь. Мало ли чего случится. Так, ребят, это вам лучше не... Если что, если у меня получится... Заходим на сайт. Получится установить еще аккаунт. Выбираем аккаунт Google. То я буду очень благодарен этому пользователю. Затем И выбираем подпишитесь на установление него. аккаунта. Вы тоже подпишитесь на него. Человек очень крутой. И как установить недавно удаленный аккаунт. Надеюсь, что меня он жалобы нет. Переходим А это, если что, по я ссылке напишу... инструкции по установлению доступа. Я смотрю, Здесь пишем электронный адрес нашей почты. Ну вот. Google аккаунт. Нажимаем «Далее». Ребята, я не буду полностью снимать, потому что меня это забанит. Ссылку оставлю на него. Очень крутой человек. Ребята, если вы спросите, почему, и на ответ, почему я это делал, потому что я пообещал ей помочь. Если с ее аккаунтом что-то случится, к тому же мои подписчики, это некоторые ее подписчики. Так что будет логично, потому что на пиар мне целых 2 раза делала. Так что, пожалуйста, подпишитесь на нее. Заранее от нее огромное спасибо. От меня тоже.